Вітаю, ви дивитесь програму Точка зору і у студії я Анастасія Васильєва. Сьогодні ми будемо говорити про зміни клімату і чи зможе Кам'янське йому протистояти у нашій студії Євген Колішевський, директор міської екологічної громадської організації Голос природи. Євген, я вас вітаю. Добрий день. Євгена, Ваша організація на сьогодні займається дуже актуальною проблемою, наскільки я знаю. Останнім часом ви організували навіть конкурс по робіт на відбор локацій щодо виходу кам'янського, скажімо так, з кліматичної кризи, щоб не було підтоплень різних територій внаслідок там зміни кількості опадів або ж значної спеки. Розкажіть, будь ласка, що це за конкурс і звідки взагалі виникла така ідея? Дійсно, сьогодні організація госпроди в Кам'янському об'явила конкурс на відбор локацій. таких небольших территорий, которые страдают от подтопления. Дело в том, что известно, что в процессе изменения климата очень сильно изменился режим осадков. И это связано не только с линией дождями, но и участились случаи сильных снегопадов. А также вот эти вот резкие перепады температуры, особенно в зимнее время, очень часто приводят к потоплению таких небольших участков, и от этого очень сильно страдают жители Каменского. И сегодня мы объявили такой конкурс, во время которого мы хотим реализовать несколько пилотных проектов, которые направлены на решение проблемы локального потопления. Скорее всего, что это будет либо связано с ремонтом ливневых систем на данных участках, либо это будет создание ливневых систем, новых ливневых систем, которые будут отводить, эту отводу, отводить воду и создадут благоприятные условия для жизни местного населения. А вы можете сказать, какие на сегодня места в Каменском уже уражены, скажем так, наследками изменения климата? Ну, на самом деле наш город страдает от таких вот от проблемы подтопления очень разных участков. Это как и левобережная часть города, так и правобережная часть города. И таких участков очень много. И нам известно, что жители обращаются, и к депутатам активно обращаются, и к органам местного самоуправления, и просят эту проблему решить. Есть локации, где это сделать легко, а есть локации, где это сделать сложно. Например, если это частный сектор и там нет ливневой системы, то это, это нужно капитальные такие строительства, и нужно большие деньги. И идея нашего проекта заключается в том, что, во-первых, мы хотим показать, что эта проблема актуальна, локальное потопление в Днепродвиженске. во-вторых, мы хотим показать, как можно привлекать средства грантового финансирования на решение этих проблем. И реализуя малые проекты, мы хотим получить практический опыт в Каменском и искать дальше более крупное финансирование для решения уже серьезных проблем в нашем городе. Я наскільки знаю, вам допомагали в аналізі і міська влада, так, і е, ваші колеги з громадської організації, які займаються екологією, так? Кон ідея конкурсу почалася з самого конкурсу. Еще осенью 2015 года организация Госпроды вышла на местную власть с инициативой провести специальный семинар. Мы хотели посмотреть на жизнь нашего города через призму изменения климата и на условия жизни населения в нашем городе. И эта идея была очень активно поддержана лично мэром Андреем Белоусом, благодаря чему в семинаре приняли участие представители самых важных сфер города. Это и представители науки, и представители государственных инстанций, и промышленные и коммунальные предприятия, и основные департаменты управления исполнительной власти. Госпродан этот семинар привез экспертов в области змеи климата, а также метеорологов, и привез консультантов в вопросах грантового финансирования. И вот когда этот семинар прошел, мы сформировали такую рабочую группу, и в результате прошло несколько уже таких практических рабочих совещаний, где мы обсуждали уже конкретно проблемы нашего города и как нашему городу адаптироваться к изменению климата. Мне кажется, что много наших глядачей, много людей воспринимают изменения климата как какой-то... Абстрактне явлення. Мені б хотілося, щоб ви перерахували ті наслідки, які можуть бути після зміни клімату. Внаслідок того, що збільшуються опади, внаслідок того, що не передбачені там, і ливніві системи в приватному секторі, і що, що все це за собою потягне. Тому що я особисто була на цьому семінарі, я чула, я почула і запам'ятала, звичайно ж, те, що зміна клімату, глобальне потепління, воно тягне за собою те, що. Опалювальний сезон буде розпочинатися пізніше, а закінчуватися раніше? Значить, людям э, потрібно буде менше платити. Але є ж звичайно багато негативних наслідків навіть в цьому ж в питанні опалювання. Ви можете трошки розказати про це, щоб звичайним людям було зрозуміло, що, що під собою являє ось ця зміна клімату? Ну, во-первых, змінення клімату часто люди як якісь проблеми в Антарктиді. или проблемы островных государств, которые находятся в океане. На самом деле изменение климата коснется как государства, которые внутри континентов, так и на побережье э, расположены. И сегодня проблема э, изменения климата обсуждается на самом высоком уровне. Она, она, она признана одной из самых важных проблем человечества. И, и речь сегодня идет... Не только о том, чтобы сокращать выбросы, и главы государств берут не только обязательства по сокращению выбросов, но и о том, как адаптировать населенные пункты. Потому что именно в первую очередь населенные пункты пострадают от этих изменений. И сегодня разрабатываются такие специальные прямо программы по адаптации населенных пунктов к изменению климата. В Непротижинске такой пока программы нету, но уже есть план действий. И это на сегодняшний день наш город Каменское является лидером в этом процессе. Мы первый город, который такой план действия разработал и проанализировал уязвимость. И вот когда мы анализировали уязвимость к изменению климата, то мы выделили три таких особенно ну, актуальных проблем Это локальное подтопление, потому что изменился режим осадков. Это тепловой стресс, который испытывают жители, потому что в Днепродзержинске ну, есть случаи сильной жары есть техногенные источники тепла, крупные предприятия и в непроверржинские в результате анализов вот эта экспертная комиссия э определила, что у нас очень много территорий искус искусственного покрытия, которые не поглощают тепло, а накапливают и потом излучают. Кроме этого у нас есть проблема уменьшения зеленых насаждений, это тоже усиливает тепловой стресс и вот э когда такая вот, вот жара, это действительно проблема, и наиболее уязвимой частью населения являются пенсионеры, а их непродержинские около 60%, это очень большой процент людей, которые себя крайне плохо чувствуют в такие моменты. И третья проблема – это уязвимость зеленых насаждений. То есть из-за изменения климата, из-за того, что у нас сильное загрязнение окружающей среды, зеленые насаждения в Днепродержинских становятся все меньше, меньше и меньше. То есть они угнетаются. И когда-то Днепродержинск был лидером по озеленению среди промышленных городов. Сегодня наш город таким лидером не является. И для этого, конечно, нужно выделять деньги, чтобы все это поддерживать, так? Да. После того, когда мы проанализировали наиболее уязвимые участки в нашем городе, мы начали думать, на какие проблемы мы можем найти деньги и, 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 и в какой сфере реализовывать первые пилотные проекты? Сначала мы хотели заняться озеленением и увеличением количества зеленых насаждений, но потом поняли, что в области э, обслуживания зеленых насаждений в нашем городе есть серьезные системные проблемы, и мы переживаем, что проекты просто не будет иметь положительный Продолжение. эффект. Да. Угу. И поэтому мы решили сфокусировать свое внимание именно на локальном подтоплении. Предварительно мы осмотрели некоторые участки, и увидели, что эта проблема действительно очень серьезная, потому что есть есть такие участки, где э, уже видно негативные последствия, то есть проседает дом, разрушается здание, и большое количество людей от этого реально пострадают. Я заразумила, что кошки в потребно много, а даже будинки таких. Багато. І до нас до редакції звертаються люди, кажучи про те, що і підвали мокрі, і, і кожна зима здається останньою що стосовно грантів, їх на сьогодні багато виділяють. Тобто нам є на що розраховувати, якщо з міської влади буде виділено мало коштів на вирішення проблеми. Ну, во-первых, на цей проект виділяють поки деньги не местная власть. Це средства, которые нашла організація Голоспроди. Это небольшие, Это, да. uh -huh. Это небольшие средства, которые организация Госпроды попыталась привлечь в Днепродзержинск, и эти средства уже получены. То есть речь идет о 10-12 тысяч евро, которые мы потратим на решение небольшой проблемы на конкретном участке города. Но на самом деле... В перспективе речь идет о крупных инвестициях и крупных грантовых финансированиях в, в, в решение проблемы адаптации населенных пунктов. То есть мы знаем, что Украина подписала соглашение Парижскую угоду. И фактически все страны, которые подписали соглашение в Париже о том и взяли на себя обязательства, и участвуют в реализации климатоохранной политики, они будут иметь возможность получать средства из глобального экологического фонда на адаптацию своих населенных пунктов. То есть если мы уже этот процесс обозначили, а дальше уже зависит все от активности местной власти, от того, как будет работать, я, например, знаю, что сегодня в структуре исполкома есть целый отдел, который занимается инвестициями, и ищет средства и пытается привлечь. И мы видим уже результаты, например, освещение в Непродзержинске. это тоже грантовое финансирование. Хотя для многих это звучит еще непонятно. Но на самом деле это вот некоторые говорят, гранты даже депутаты подходят и спрашивают, Евгений, скажите, гранты это плохо или хорошо? Это не может быть ни плохо, ни хорошо. Это просто форма финансирования. Тобто, все зависит від того, як ми це используем. Якщо ми це тратим на щось это це добре. Якщо ми це отримуємо і то це не будемо. По... Нераціонально, тоді грант не має да, свого напрямку. З да. ну, проблемами зрозуміло, навіть зі шляхами вирішення цих проблем, зрозуміло. Давайте повернемось до конкурсу. І скажіть, будь ласка, чому ви з таким... Проханим, скажем так, звернулась до мешканців и как вы не можете взять участь в вашем конкурсе. Ну, во-первых, нам важно, чтобы инициатива исходила от самих людей. Потому что у нас люди очень часто привыкли, что они сидят дома и ждут, когда кто-то придет и решит их проблему. И часто местная власть не знает об этой проблеме и, и, и эта проблема не решается. Поэтому мы хотим, чтобы эта инициатива исходила от людей. Э, жители должны выбрать. Такого ответственного, ответственного человека, который прочитает праве, условия заявки, заполнит форму заявочную, вышлет ее. Мы принимаем заявки до 20 августа и возьмет на себя ответственность информировать население о том, что, что такая заявка подается. И вот, это, вот с этого и начнется участие в конкурсе. Заявку можно найти на сайте организации Госопроды. Плюс у Госопроды есть социальные сети, мы там также разместили заявки. Кроме этого, мы обратились к журналистам нашего города, кстати, к телевизионным каналам Мисс ТВ к информационной службе местной власти. То есть мы будем максимально приложим усилия для того, чтобы люди имели возможность принять участие в конкурсе, заполнить эту форму. Более того, мы понимаем, что есть люди, которые еще не так активно пользуются интернетом, и поэтому заявку можно будет взять в общественной приемной мэра. Там будуть лежать і условия заповнення заявки, і непосередньо заявки. Там можна буде взяти, туди можна віднести і вот так можна прийняти зв'язок. Скажіть, будь ласка, заповнити заявку. Там потрібно буде надати якусь вже готову роботу, тому що до 20 серпня залишається небагато часу до кінечної дати прийняття документів і заявок. Тобто, за якими критеріями будуть оцінюватися роботи? Потрібно Реферат, скажімо так, доповідь або ж аналітичні якісь дані, чи достатньо буде м, написати в, в трьох словах е, пропозицію вирішення проблеми, і тоді разом з вашими спеціалістами вже буде розроблятися більш детальна і розширена програма? На самом деле форма у нас дуже проста. Для нас просто важливо, щоб було чітко вказано адрес, щоб була описана ситуація, ну, щоб ми хоча б при, приблизно розуміли масштаби. Вот, Тому що. отбор будет по определенным критериям осуществляться. Например, вообще весь конкурс он будет проходить в два этапа. Мы сначала мы посмотрим заявки, отберем те адреса, которые, которые есть смысл рассматривать, ну, скажем, которые адекватно там заполнены. и, и потом уже поедем осматривать территорию, общаться с населением и, и уже отбирать, под, отбирать готовые локации. Потому что нам еще важно, чтобы э, люди попытались сами тоже участвовать. Ну, например, скажем, если дом подтапливали в течение нескольких лет, и подтапливался подвал, наверняка там намыло ила, грязь и все такое. То есть ну, какие-то работы люди могут сделать сами. Например, вычистить грязь из своего подвала, убрать ил и, и, и прочее. Это если, если будет вот такая вот... на степень в цієї проблеми, то у цих заявок буде Тобто сьогодні голос природи може допомогти мешканцям окремого будинку вирішити свої проблеми без залучення міської влади, без очікувань, так? Скільки на це може бути виділено грошей? Планується на ми плануємо 2-3 таких Заявки. локації да, угу. і на них потратить 8... від 8 до 12 тисяч євро. Но я хотел уточнить, что роль местной власти тоже нужна, потому что на территории города никакая общественная организация не может ничего делать без согласования с местной властью. Отобранные заявки сначала будут согласованы с местной властью параллельно, потому что, ну, во-первых, нам важно, чтобы и местная власть видела эту проблему. Понятно, что мы не сможем решить проблему на всех локациях, но дальше этим должна заниматься... Месне власть. Наша задача лише показати, як прив'язати доповнітельні средства для рішення цих проблем в Кам'янському. Дякую вам дуже. Я впевнена, що бажаючи взяти участь у вашому конкурсі, знайдуться і дійсно такими темпами розпочнеться шлях у правильне життя, скажімо так, яке буде відповідати змінам клімату. Так? Да. Я вам дуже дякую за те, що ви були в нашій студії. І сподіваюся, що це не в останнє. Глядачам я нагадаю, що ви дивилися програму «Точка зору». Зустрінемось наступного тижня о цій же порі. Хай щастить!